Сейчас буду производить ТО триммера. Для начала нужно его почистить, эту штангу. Потом здесь нужно будет разобрать. Нужно будет заменить то, что износилось. Главное, чтобы дождь не пошел. Так. Поставили. Надо щетку взять. Докуда смог дотянуться, там почистил. Здесь чисто, здесь так себе. И здесь нормально. Здесь почистил, чтобы масло можно было заправить. Снял я гайку. Нужно вот это теперь снять. Это алюминий. По нему молотком не постучишь, он лопнет. Для этого нужен съемник. Съемник нужно искать. Я не знаю, того у меня размера съемник или нет. Нужно как-то сбивать это, снять. Съемник сюда поставил. Как раз и снялось. Вот я не знаю насчет инструмента, есть он у меня или нет. Надо искать. Снял я вот эту алюминиевую катушку. Вот эту алюминиевую штуку у меня не получилось снять. Сейчас вот эту штуку еще сниму. И здесь все почищу. Помощь придет только вечером и поможет мне снять вот это вот. Один я не могу снять ее. Я не знаю, где инструмент лежит. Мне кажется, инструмент там не подойдет. Нужно будет что-то колхозить. Тут нормально или нет? Нормально или нет? Сейчас пока здесь вычищу. Сейчас сниму этот тросик. Это назад собрал, надо почистить будет. Пока займусь вот этой штукой. На эту штуку у меня весь инструмент есть, все запчасти есть, я ее быстро сделаю. Я хотел поменять сальник, который находится вон там, потому что здесь все заляпано. И двигатель плохо заводился на горячий запуск. Чтобы поменять сальник, нужно снять вот этот маховик. Маховик алюминиевый, его нужно снимать съемником. У меня этого съемника нет, нужно что-то колхозить. От масла вот это все почищу. Катушку магнита я снял, вот она. У меня есть деталь.
Вот деталь новая. Сюда ставится подшипник. Сюда. Вот так работает. Двигатель набирает обороты. Сцепление расширяется. Схватывается за корпус и работает. Заправляем. Еле идет. Помазалась. И тут помазалась.
Вчера собрали триммер, сегодня его разобрал, потому что забыли поставить вот эту штуку. Это направляющая потока воздуха от маховика. Вот маховик. Вот это маховик. Вот это направляющая потока воздуха. Такие дела. Вчера ночью не заметил, но вот здесь стерлась колодка. Вот такой пропиткой попробую обработать воздушный фильтр. Вот воздушный фильтр, я его уже помыл. Вот такой фильтр получился, думаю, достаточно.